такая вот беда, блядь. Стучит. Бывает не стучит, бывает просто тарахтит, прям аж долбит как хрен знает что. Просто удары такие характерные. Сильные удары. Непонятно что. Сейчас вот притих. Опять вот потихо. Тишина тут стучит. Вот, тишина. Еле-еле слышно подстукивание. И непостоянный он. Тыдынь-тыдынь. Тынь-тынь-тынь. Двигатель работает нормально. Ни провалов мощности толком, ничего нету. Вообще все идеально, все хорошо. Нагрузку даешь, тянет хорошо, подрывает, все. Где-то что-то вот стучит. Ремонтником заехал двигателейный. Даже у кого есть такие же тресы. Ничего не знают. На клапана, говорят, не похоже. На вкладыши тоже не похоже. Помогите, кто чем сможет, каким советом. Если двигатель лезть, то куда хотя бы. Жду ваших ответов.